Привет! Вы просили, чтобы я сделал обзор, точнее кто-то из подписчиков попросил, и за это я признателен, на планшет новинку от бренда Oldecube Smile 1. Smile One. Действительно, улыбка. Почему? Потому что такие параметры и такая доступная цена. По цене максимальный набор $122, но сюда включаются разные принадлежности. Нам тоже пришло с подарками, хотя мы покупали просто планшет, чехол, пленка и еще некоторые подарки, которые вы дальше увидите, что приходит в комплекте. Ссылку я оставляю, где покупал, в описании под видео. Итак, смотрим, что приходит в комплекте. Наушники в подарок, наушники-вкладыши с микрофоном, кнопкой громкостью и плей-пауза. Неплохо. Также имеется переходник с USB Type-C на USB для подключения флешек. Данный планшет их поддерживает. И хороший чехол. Возможно, кто-то такие чехлы не любит, когда у него есть вот такие вот из того же материала рамки пошиты, потому что не всегда удобно работать по краям, но к всему привыкаешь и вижу, что все отверстия совпадают. Внутренняя часть у нас из кожзама, и это хорошо, не будет вымазываться, потому что есть планшеты, которые внутри в такие чехлы вшивают ткань, и она очень маркая. Какие бы вы чистюли не были, все равно она маркая. Итак, в комплекте вот в такой вот черной, я бы даже сказал премиальном картоне, потому что вот эти все вставочки, красиво все смотрится, приходит данный планшет, и никаких вот данных здесь нет, кроме как вот это вот вставки Smile 1, 32 гигабайта, Black. Все. Открывая упаковку, нас встречает пленка. Хотя лучше стекло. Стекло позже будет заказано. Еще одна пленка наклеена на экран. Это я уже вижу отсюда. Видно, потому что здесь есть специальный блистер вот этот или ярлычок. И вот он, наш планшет. Сейчас мы будем рассматривать его внешний вид. А здесь, ну прям вот посмотришь и думаешь, наверное, в каждом отсеке что-то есть. Но нет. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Вот это да. Первый это, наверное, вот этот. Здесь у нас скрепка. И ага, вот как оно все хитро сделано. То есть вот эта часть у нас просто съемная, такой себе картон. Здесь кабель USB Type-C. Здесь у нас, возвращаем назад, под самым днищем, тут прям как конструктор Лего, находится блок питания. Вот он. И инструкция. Блок питания сейчас по мощности посмотрим. А также вот в этом отсеке ничего нет. Думал, может, наушники будут. Итак, блок питания. Внешний вид его, ну, красивый. Неприятного запаха от материала корпуса блока питания нет. И, к сожалению, обычный 5 вольт 2 ампера. Но радует, что не 1,5 или не 1. Отлично. Бюджетный. Все, что нужно из комплекта уже получаем, есть. Снимаем верхнюю пленку. На ней нет никаких данных, кроме названия бренда. Видно камера. Здесь разговорный динамик, как ни странно, как у смартфонов. С этого планшета можно звонить. В нижней части два динамика. В верхней левый модуль камеры и ниже вспышка. Здесь наклеена пленка. Тоже сейчас ее снимем. Вверху над экраном располагается гнездо для зарядки USB Type-C. Отверстие с лотком SIM и гнездо для наушников. Левый торец экрана свободный, ничего нет, а на правом находится кнопка громкости, отверстие для сброса, если зависло устройство, и кнопка питания. Данный планшет, конечно же, будет полностью выполнен из пластика, как рамка, так и сама крышка. Крышка в полоску. Стильно смотрится и не будет собирать отпечатки пальцев. А микрофон располагается вот здесь. Маленькая ВМ-ка виднеется внизу, практически в центре устройства, чтобы можно было, поднеся к уху, и здесь этот микрофон улавливал звук. Давайте проведем тесты диктофона и будем знакомиться с меню. Программа диктофон имеется. Запускаем, разрешаем, проверяем, можно ли здесь улучшить качество. Максимальное, это MP3. Разрешаем и включаем запись. Сейчас вы слышите звук, записываемый на этот микрофон встроенный. Я подношу к уху, будто бы я разговариваю. Привет, как у тебя дела, что у тебя нового и так далее. Поговорили с другом, на расстоянии будет вот так записывать. Соответственно, так вас примерно так будет слышать ваш собеседник. В меню также имеется FM радио, но при подключении будет просить
наушники. Наушники у нас благо есть, так что отлично. Меню никакими программами не засорили. Единственное, что заметил, добавили программу Google TV. Даже такая программа уже появилась, я, собственно, о ней и не знал. Открыв меню, мы видим, что по настройкам оно интуитивно все понятно, значки цветные, перевод корректный. Зайдя в раздел о планшете, видим здесь 3 гигабайта оперативки, версия Android 11 и версия сборки. Возможно, вам эта информация пригодится. Единственная металлическая часть снаружи — это лоток SIM. Вот эта часть, она выполнена из металла. Достаем лоток с сим-картой. Он комбинированный, полностью выполнен из сплава алюминия, либо 2 нано-сим-карты, либо сим-карта и карта памяти. Полноценно совершать звонки с него можно, выход в интернет и поддержка 4G, а также максимально доступные бенд-стандарты, которые позволяют использовать скоростной интернет. Ну а сзади располагается камера и вспышка. Или же фонарик. Фонарик яркий, для планшета тоже нужная вещь. В меню есть отдельный пункт смарт-управления. Сюда зайдя, можно увидеть, что есть дважды, коснувшись экрана, он включается. А также есть пункт под названием «Просмотр уведомлений в вертикальном положении планшета». Это значит, что он тут какой-то не совсем понятный, этот режим. Это значит, что будет активация экрана при поднятии. Для этого его необходимо взять в руки, и он засветился. После этого видит лицо и разблокируется. Разблокировка при хорошем освещении срабатывает без проблем. Вот, демонстрирую. Выключаю. Включаю, увидел, быстро разблокировался. Да, если не видит, теперь увидел, разблокировался. И отдельно меню жесты. Здесь у нас есть разные функции, которые позволяют настроить его. В разделе «Система» пункт «Дополнительно» есть управление, панель навигации, можно поменять расположение кнопок. Видите как? А вот, к сожалению, управления жестами здесь нет, чтобы можно было, как на современных устройствах, управлять системой управления влево, вправо, вверх, вниз, только лишь панель навигации. Также есть разделение экрана. Для этого необходимо запустить запущенное приложение. После этого нажать на вот этот значок вверху. И здесь, если поддерживает данное приложение разделение экрана, то нажать. И попробуем YouTube. Здесь вверху одно приложение, внизу другое. Теперь тянем, возвращаем назад и знакомимся с меню. В разделе «Экран» у нас указано, что есть функция темной темы, а также настройка цветового режима. Есть дополнительно настройка шрифта. Это у нас самый максимальный шрифт. И есть защита зрения. Но заметили, здесь нету датчика автоматической настройки яркости. Вот это у нас максимальная яркость, а это минимальная. Очень слабая минимальная яркость, я имею в виду, что не дотянула, как будто 30-40% яркости. Нужно добавить еще бы ниже порог яркости, но, к сожалению, такой возможности нет у нас. Также в меню есть пункт «Запись экрана». Чтобы включить отображение процентов аккумулятора, заходим в батарею и здесь уровень заряда батареи, активируем эту галочку. Есть полноценное меню по номеронабирателю, как у телефона, с русскими и английскими буквами. Запускаем GPS-инфо-тест, смотрим, что покажет нам программка. Это, кстати, первый тест. Сейчас мы посмотрим, как он быстро выйдет на связь. На улице пасмурная погода, но, несмотря на то, что мы находимся в частном доме, должен тоже сработать без проблем. Но это первый тест. Первый, он обычно затяжной. У планшетов подобного рода он затяжной. Пока запускается, скажу немножко об экране. Здесь стекло, но с воздушной прослойкой, поэтому сенсор видно до экрана, еще есть определенное место, так сказать. Но это никак не мешает зрению. Сверху наклеена пленка, и по бокам мы видим большие такие огромные рамки, как снизу, так и сверху. Пока безуспешно, никаких связей нету. Поднесу я его к окну. Пока все безуспешно, даже спустя 1,5 минуты он пока не нашел ни одного спутника. С GPS у меня непонятная ситуация. Я уже разные способы перепробовал. И время и дату откорректировал, и обновил, и перезагрузил, и приложение другое использую, чтобы подтянул он информацию. Отключил я и Wi-Fi, и убедился, что по спутникам он легко, быстро показывает местоположение, где я нахожусь, без всякого определения из сети. Но вот в отношении того, почему он не находит спутники, не отображает их в разных программах, я не могу понять. То есть со спутниками он связывается, чтобы работать с картами, а какие-то внешние приложения не отображает. Получается, как навигатор с помощью родного Google приложения карты он показывает. Нажимаем местоположение, и он его отображает. А вот
Почему другие сервисы не показывают, какие спутники ловит, не могу сказать. Вот такая вот у меня информация, решать вам. Теперь тест Antutu Benchmark. Запускаем его, я его уже провел, и Antutu Benchmark Lite версия 166.004 соответствует тому, что заявил производитель. Практически один в один. По развернутым данным у нас вот такая информация. И давайте познакомимся с его внутренним меню. Марка AllTheCube, модель AllTheCube T803, устройство Smile One, номер платы, процессор Unisoc T310, PowerVR Rogue GE8300 стандартный, в паре работает с этим процессором, за графику отвечает. Разрешение экрана 800 на 1280 и камера задняя на 5 мегапикселей. Три у него это Cortex A55 с максимальной частотой разгона 1800 и четвертый 2002 МГц. Плотность экрана 213 dpi или 189 ppi. Тест экрана на 5 касаний. Максимальная съемка видео у данного планшета на заднюю и переднюю камеру 1280 на 720. Передняя камера 1,9 мегапикселей. Заявленный аккумулятор здесь 4000 мАh от производителя, а проведенные мной тесты 3746 мАh. Отличные показатели для первого от 0 до 100% заряда. Версия Bluetooth 5.0, а вот Wi-Fi у нас двухдиапазонный. Если зайти в настройки Wi-Fi, то дома у меня вещает две сети 2,4 и 5 ГГц. Вот они обе отображаются. Из датчиков у нас есть акселерометр, датчик приближения, который будет отключать экран, если вы подносите его к уху во время разговора. И есть еще несколько датчик сильного движения, шагомер, детектор шага, стационарный датчик обнаружения и датчик обнаружения движения. Все, вот эти все датчики. Давайте проверим звук. Устанавливаем максимальный звук. Поехали. Динамики стерео. Звук громкий. Не скажу, что он качественно богатый. А так средние и высокие. Но послушать фильм или любимые треки тоже можно. Стереозвучание, конечно, есть. Отлично. Как вы видите, он быстро реагирует, шустро срабатывает, и я не заметил каких-то подвисаний, хотя моделька бюджетная. Давайте запустим игру Asphalt Nitro. 9-го асфальта я не нашел, 8-й решил не ставить, просто решил продемонстрировать вам на примере этой игры, что он с играми справляется, а если установить какую-то тяжелую, то естественно на самых минимальных настройках. Вот, срабатывает быстро, запускается. Ну и поехали. Нормальная графика, игрушка несложная, подвисаний вообще нету. Обходим ребят на машинке. Хорошо справляется с управлением. Практически держу его в вертикальном положении. Как будто он на столе лежит, я лишь наклоняю и все равно срабатывает. Упс, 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 есть. Да, отлично справляется. И звук вы тоже слышите. Правда, он постоянно идет только с этой стороны, что неудобно. Думаю, этих тестов достаточно. Вот так вот. Запустим YouTube и проверим разрешение экрана. Последний видеоролик про Motorola Moto Buds 120, обновленная версия ТВС гарнитуры. 1080-60 кадров. Давайте посмотрим, как в этом разрешении будет работать. Это обновленная версия Moto Buds 120. Обновленная версия Motorola Wear Buds 120. Она уже доступна на сайте. Без проблем Розетка, тянет, нету какого-то подвисания. Мы познакомимся, какие же улучшения произошли. Конечно же, будут... Хотите посмотреть обзор, ищите его на канале или вот здесь в подсказках. По поводу чувствительности экрана не заметил проблем. Работает, срабатывает, легко нажимается, быстро реагирует. Все отлично. Такой себе шустрый бюджетник. Теперь давайте поговорим о камере. Найдем ее. Вот она, запускаем. Это у нас передний модуль, я его настраивал, тестировал.
Автофокуса, естественно, нет. Теперь, чтобы переключиться, нажимаем здесь на задний модуль камеры. Стабилизации, естественно, нет. Ну, сделаем здесь... Чтобы переключить, кстати, на фото, надо делать вот такой вот режим. Здесь раз, свайпик, нажали. Теперь опять переключаемся. Это у нас передний модуль. И теперь задний. Тоже снимок. При хорошем освещении делает терпимые снимки и съемку видео, а вот при плохом это остается желать лучшего. Тестовое фото и видео увидите по окончанию обзора, который вот-вот уже подходит к концу своему, вот-вот он уже будет, и оставлю свой отзыв. Найти хороший современный планшет, у которого есть все, а особенно еще и с упаковки, плюс чехол, это редкость. Я имею в виду, чтобы был и 11 Android, и сим-карты, и хороший микрофон, и экран, и хороший аккумулятор. Такие себе, знаете, обновленные версии, которые постоянно существуют на рынке, но они уже не устарели морально, да, там тупой какой-то процессор уже, трудно все работает. 3 оперативки с головой хватает, есть разделение экрана. Ну и осталось посмотреть примеры фото и видео. Ну а я с вами прощаюсь, ставьте лайк за труды, ссылка в описании, пока. Первое тестовое видео, запись на планшет, разрешение как у заднего модуля, так и у переднего 720, 30 кадров. Есть автофокусировка, подстройка, но по тапу автоматически долго срабатывает, по тапу быстрее. Вот. Это был автомат. Ну, должен был показать, как снимают, бюджетничка. Камера, но заснять что-то да и поможет, или же для каких-то конференций. Вот так снимает передний модуль на максимально вытянутые руки. Для видеосвязи по зуму, по вайберу, по телеграмму, то есть каких-то видеозвонков отлично подойдет. Желтый цвет от солнца, потому что практически вот-вот скоро зайдет солнце. Ну, ночные тесты делать не буду, вряд ли кто-то будет такой камерой ночью снимать. Но днем показал. Всем хорошего настроения. Теперь фотографии.